Как нарисовать шлепу? Сначала рисуем вот такую вот загогулину, а на ней рисуем инопланетянина, у которого глаза в разные стороны. И вот тут кругляш. Теперь инопланетянина рисуем две антенны, а на антеннах есть такие штуки с кругами внутри, и черточки тоже можно. Теперь обводим это все. Вот так. И обязательно рисуем уши, потому что шлепе нужны уши. Теперь рисуем линии здесь и, конечно же, усы. Не забываем дать шлепе пельмень, иначе он будет грустить. Ну вот и все. Шлепа готов.